Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад у першій частині нашої програми говоримо про те, що міжнародні фонди шукають авторів проєктів спротизування та реабілітації воїнів із зони АТО. А у другій частині нашої програми, як завжди, цікавий і корисний майстер-клас. Тож залишайтеся з нами, а ми починаємо. У нашій студії вітаємо гостя. Це радник голови Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО Ігор Демченко. Доброго дня. Відомо, що вже затверджено бюджетом на 2015 рік ряд проєктів. Розкажіть, будь ласка, які це проєкти, у яких напрямках вони? Ну, давайте почнемо з того, що в 2014 році по постановленням Кабінету міністрів була утверджена державна служба по ділам. ветеранов войны, участников антитеррористической операции. На эту службу разложена реализация государственной программы по социальной защите всех ветеранов войны и участников АТО. В сфере социальной адаптации, психологической реабилитации, санитарно-курортового оздоровления, строительства, образования, создания собственного бизнеса участниками АТО. І, мабуть, це дуже вдалі такі напрямки, бо вибрані саме психологічна адаптація, соціальна адаптація, протезування. Це, мабуть, найголовніші напрямки, у яких треба працювати з військовими, які повернулися зони АТО. Чи не так? Да, в рамках цих програм були определені государствам дві програми: це психологічна реабілітація і соціальна адаптація, і в бюджеті 2015 тисячі року. Предусмотрено финансирование этих мероприятий, будут проведены тендера соответствующими организациями. По этим тендерам будет выделено финансирование. Тендер будет проведен по психологической реабилитации государственной службой. Сейчас разрабатываются условия проведения этого тендера. Вся документация будет предоставлена для всех организаций, которые заинтересованы, в участие в этом тендере финансирование будет проходить через службу и вторая программа это социальная адаптация она разрабатывается уже областными администрациями финансирование будет проходить опять же через нашу службу служба оставляет за собой контроль за целевым использованием средств но основные условия основные требования будут разработаны областными госадминистрациями Все ж таки, які вимоги до проєктів? Чи кожен може взяти участь у цьому тендері? Сьогодні основні требування проєктам, які будуть участвувати в тендерах, це прозрачність, відсутність можливості для корупції. Все остальное предусматривается, конечно, в рамках той документации, которая разрабатывается, но здесь основные требования будут разработаны с пожеланиями тех организаций, которые сегодня готовы уже участвовать вот в, этом, в этом конкурсе. То есть сегодня никто не может навязать обществу или организациям, которые хотят в этом участвовать, какие-то свои условия. То есть инициатива должна исходить в первую очередь от организаций, которые будут в этом участвовать. Сегодня ведутся консультации с такими организациями, сегодня формируется э, тендерная документация на основании пожеланий тех организаций, которые планируют участвовать в этих программах. А какие организации имеют право брать участие? Чи кожна, чьи есть какие-то особые критерии? Сегодня нет ни одного ограничения для участия в тендерах. То есть это могут быть организации с любой формой собственности, это могут быть общественные организации, это могут быть Лечебные заведения, это могут быть институты, которые предоставляют второе образование, какие-то профессиональные центры подготовки для того, чтобы могли участники это получить, допустим, какие-то новые профессии. То есть это могут быть любые центры помощи, центры социальной какой-то защиты. Это в принципе объединение волонтеров. Что отримали уже вы на сегодняшний день, какие идеи, какие уже могут быть реализованы? Ну, те программы, которые сегодня разрабатываются внутри Днепропетровской области, ну вот, если говорить честно и откровенно, сегодня они немножечко локальные, они относятся, наверное, какой-то малой категории военнослужащих, участников АТО. Таких глобальных программ в рамках всей области или в рамках даже города, к сожалению, сегодня я не знаю. Мы призываем всех э, заинтересованные все заинтересованные организации, чтобы они занимались разработкой таких программ, чтобы они готовили, чтобы они давали свои предложения на проведение тендеров. Но пока на сегодняшний день только консультация. Таких ценных программ сегодня пока... Я не знаю. Які ви рекомендації можете надати тим організаціям або фізичним особам, які захочуть брати участь у проєктах? Тобто, ну, от поради, що потрібно бути у цьому проєкті, щоб він став переможцем. Е-е, цей проєкт сам по собі должен быть перспективним. Якщо ми говоримо сьогодні о проєкті по соціальній адаптації, ми повинні розуміти, що этот проєкт, в принципі, должен предусматривать дальнейшее трудоустройство. Если мы говорим о психологической реабилитации, то опять же, в этом проекте, я считаю, должна быть методология, должно быть наличие отсутствия материальной базы. В этом проекте должны быть указаны уровень специалистов, которые могут принять участие со стороны тех организаций, которые предоставляют этот проект. Отзывы, наверное, если он уже применялся в зоне проведения антитеррористической операции, то, скорее всего, отзывы, кто принимал участие в этом проекте. То есть это все будет очень важно и для нас, и для общества, и для тех, кому это будет предоставлено, эти услуги. Поэтому парады, ну, наверное, подойти ответственно, вдумчиво во все те вызовы, которые стоят сегодня перед обществом по отношению к участникам АТО. И постараться вот помочь им адаптироваться сегодня в современной жизни, наверное, вот это основная парада. А какой нагорода, чекая ты, кто победит? Государственное финансирование сегодня предусматривает по психологической реабилитации 49 миллионов 997 тысяч гривен, это финансирование в рамках всей Украины, по социальной адаптации 27,5 миллионов гривен. Но надо сказать, что это финансирование будет распределяться пропорционально количеству участников антитеррористической операции именно из этой области. То есть количество людей, которые призваны в, и принимают сегодня участие в антитеррористической операции. Сегодня Днепропетровская область довольно весомый вклад внесла в проведение и вносит в проведение антитеррористической операции. И сегодня я думаю, что финансирование все-таки на область будет довольно значимое. И опять же, здесь надо понимать еще одно такое существенное, существенное задание для области. Сегодня, если не будут предоставлены какие-то программы внутри области, то все равно эти ребята не останутся сегодня без помощи. Единственное, что тогда будут разработаны программы в рамках уже всей Украины. Конечно, мы пытаемся все-таки призвать организации области, чтобы они принимали участие, чтобы эта вот помощь была более адресная. Мы все здесь живем, мы это все видим, мы этих ребят всех знаем. Но даже если вдруг победят украинские программы, то все равно как бы, они будут распространяться и на область в том числе. Але такие тендеры будут у каждой области Украины, не да, в Днепропетровский, так? Да, значит, тендер по психологической реабилитации он будет проводиться самой службой, он будет проводиться в городе Киеве, и там будут рассматриваться проекты, которые предоставляются любыми желающими. Второй тендер это социальная адаптация. Он все-таки, я уже упоминал, будет проводиться на уровне области. Это будет в каждой области проводиться отдельный тендер который будет именно специализироваться на вызовах именно тех вопросах, которые формируют именно область. Кто будет спостерегать за выполнением проекта? Это будут государственные администрации? Чи кто? Сегодня многое изменилось. Я думаю, что сегодня основным, как вы сказали, контролирующим органом должна стать общественность. Поэтому на сегодняшний день выполнение этих программ будет все равно проходить под, скажем так, пристальным вниманием общественности. Мы со своей стороны приложим максимальное усилие. Возможно, мы сформируем общественные комитеты, которые будут смотреть за выполнением той или иной программы. Если вы сегодня спрашиваете именно финансовую составляющую, то есть это финансирование, контроль останется за государственной службой. Але все ж таки найголовніше це привчити наших людей бути відповідальними і допомагати один одному. Я гадаю, це найголовніша мета цих всіх проєктів. Безусловно. Безусловно, це, звісно, одна із першочередних задач, яка стоїть сьогодні в нашому обществі. І ще дуже важливим є те, що в червні буде проведена у Києві конференція. Дуже важлива міжнародна конференція. От, будь ласка, розкажіть, що буде у рамках конференції. Сегодня государственная служба сотрудничает с различными организациями. Это государственные организации, это коммерческие организации, это общественные организации, объединения волонтеров. Со многими из них подписываются меморандумы о сотрудничестве. Так, в рамках подписанного одного из подписанных меморандумов, это фонд помощи ветеранам войны и участников АТО, Готовится проведение конференции. 2-3 июня в городе Киеве будет проведена международная конференция которая на сегодняшний день ставит себе цели и задачи привлечения к тем программам, которые разрабатываются внутри Украины, привлечения финансовых ресурсов как отечественных благотворительных организаций, так и международных. То есть международные фонды, различные организации. Эта конференция запланирована с участием и под эгидой правительства Украины кабинета министров. И на сегодняшний день ведутся переговоры с различными отечественными благотворительными организациями, международными благотворительными организациями. С некоторыми из них уже подписаны договора о сотрудничестве, о том, что они будут принимать участие в этой конференции. С некоторыми только вот буквально даже сегодня ведутся переговоры об их участии. Заинтересованность очень большая, очень большая. Причем, что радует, что эти фонды за собой несут довольно большие финансовые возможности по финансированию именно таких программ. Это сегодня актуально, и не только на Украине, они готовы уже к этому. То есть они в своей деятельности, в принципе, такие программы и финансируют. Чи планується ще у подальшому подібні конференції, і чи будуть проведені якісь заходи для того, щоб роз'яснити, можливо, тим, хто чогось не зрозумів, як прийняти участь у тендері, або як правильно сформувати свій проєкт, щоб він виграв? Да, в рамках цієї конференції планується що. Украинские организации, хочу опять же повторить, независимо от формы собственности, это могут принимать в этой конференции участие любые организации, общественные волонтерские объединения, то есть любые. Мы планируем, что будут предоставлены проекты по трем направлениям. Первое направление ⁇ это опять же психологическая реабилитация, второе ⁇ это социальная адаптация, и третье ⁇ это помощь инвалидам в протезировании по современным технологиям. Вот третье направление, это очень узкоспециализированное направление, отдельно будет предоставлена площадка, трибуна для специализированных предприятий. Два остальных направления, психологическая реабилитация, социальная адаптация, это те же направления, которые сегодня предусмотрены финансированием государственным бюджетом. Просто в рамках проведения этой конференции организации, которые будут готовить проекты, и они подадут на эту конференцию эти проекты, могут получить дополнительное финансирование. Их не проекты, которые могут призваны, признаны быть успешными, они могут просто они могут распространяться по всей уже Украине, не только по Днепропетровской области. Поэтому, мне кажется, это такая вот площадка для успешных идей. То есть сегодня, если вы можете, пожалуйста, участвуйте, получайте финансирование. Для первых, не для первых, а вот в предварительном просмотре тех программ, которые будут предоставлены на эту конференцию, на тех проектов, которые будут предоставлены, планируется отобрать 30 приблизительно 30 проектов по трем направлениям, это где-то по 10 по каждому, и будет предоставлена площадка для выступления самих разработчиков этих программ. Потому что мы планируем, что в случае, если презентацию программы будет производить тот, кто ее разрабатывает, он сможет более качественно это сделать, он сможет всем заинтересованным организациям благотворительным ответить на все их вопросы, на какие-то в процессе обсуждения, может быть, с этими организациями будет что-то еще дополнительно выработано, которое будет, опять же, применено в этих проектах. Поэтому вот первый, наверное, 30 таких проектов более-менее мощных, они будут считаться, наверное, наиболее перспективными. И сегодня мы стараемся в рамках Днепропетровской области довести до этих организаций призыв ускорить работу по созданию этих проектов. Сегодня Днепропетровская область первая на территории Украины, которая получает эту информацию. Тому я очень прошу всіх заінтересованих організацій, що раз прошу не терять час, разрабатывать проекты, обращаться к нам за консультаціями. Ми готові їм допомагати. Головне не залишатися байдужим. Я так розумію, що перший етап це подання проектів, другий етап це презентація. Так і після презентації я перепрошую телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Ми вас слухаємо. Так. Ще є інтересна тема, яку ви сьогодні обговорюєте, хотілося б дізнатися, де можна знайти вашого гостя, або інформацію про цей центр, про який ви говорите, або, вірніше, не центр, а... я навіть не знаю, як це правильно дізнатися. Куди звертатися? Я да, що це дізнатися, контакти з вашим гостем. Дуже дякую за запитання. Куди звертатися тим, хто хоче надати проекти? Значит, на сегодняшний день есть официальные сайты, как государственные службы, если мы имеем в виду сегодня финансирование за счет государственного бюджета. По поводу проведения международной конференции, это, это также информация размещена на м, сайте государственной службы по делам ветеранов войны и участников антитеррористической операции, а также на сайте благотворительного фонда помощи ветеранам войны и участников АТО. Больше того, я сегодня являюсь представителем государственной службы по Днепропетровской области. Я оставлю вам все свои координаты. Всем, кто хочет, заинтересован в продвижении своих проектов, пожалуйста, предоставьте все координаты. Мы со своей стороны сделаем все возможное, чтобы эти проекты были воплощены в жизнь. Так, найголовніше, що вже є зацікавлені, тож гадаю, що проекти також будуть успішними. Да, в рамках своей деятельности я сегодня встречаюсь с различными организациями. Если это касается психологической реабилитации, то это я общаюсь и с лечебными заведениями, и с волонтерскими центрами, с общественными организациями. По социальной адаптации все то же самое. То есть я провожу переговоры сегодня с различными организациями. И вы знаете, вот радует то, что сегодня мы находим у них отклик на те вопросы, которые поднимаем по собственной инициативе сегодня создается база по тем профессиям, которые будут необходимы сегодня для предприятий Днепропетровской области. Сегодня многие волонтеры берут на себя то же самое, база, базу по профессиональной переподготовке участников АТО. То есть мы знаем, что за последний год, допустим, ситуация не стала лучше в экономике. То есть многие тех, кто сегодня находится в зоне то при возвращении могут не найти свое рабочее место. То есть какие-то предприятия могут быть уже закрыты, какие-то могут быть подразделения сокращены. Кто-то ушел с собственного бизнеса, и этот бизнес сегодня без э, вот этих людей, которые сегодня ушли, он просто закрылся. И вот, вот я говорю, что радует, что многие берут на себя вот функции и ищут нам потенциальных партнеров, кто может предоставить сегодня именно рабочие места, кто может сегодня помочь переквалифицироваться, получить какую-то новую профессию. То есть вот это очень все радует. Мы призываем не только тех, кто готовит крупные проекты, всех, кто может помочь, мы тоже всех призываем к тому к сотрудничеству с нами. А кто будет выбирать переморцев из этих проектов? По государственному финансированию я уже говорил, это будет проведение тендеров, и там будет тендерная комиссия, будет определять, кто сегодня получит государственное финансирование По, в рамках проведения международной конференции, будут определять перспективные проекты те фонды, которые будут принимать участие. Допустим, у каждого фонда есть, возможно, какие-то свои требования. Какой-то фонд подходит к адресной допустим помощи каждому военнослужащему да вот допустим фонд, фонд линча он подходит каким образом есть военнослужащий ему предоставляется средства которое он может потратить только допустим на психологическую реабилитацию а он должен обратиться к тем специалистам которые могут эту ему психологическую помощь оказать. То есть у других, допустим, фондов, они стоят на платформе создания каких-то специализированных э, организаций, которые вот в рамках своей деятельности оказывают помощь военнослужащим. То есть это разные методики, разные программы. И э, приз, признание той или иной программы успешной будет проводиться именно самими фондами, которые потом в будущем будут финансировать эти программы. Дуже вам дякую за вашу роботу, за те, що ви закликаєте людей не бути байдужими. Це найголовніше, що люди будуть допомагати один одному, бо формування нового суспільства вже відбулося, і гадаю, що завдяки таким людям, як ви, які пропонують і спонукають робити добрі справи. Нашим глядачам я нагадую, що сьогодні у нас у гостях у студії був радник голови Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО Ігор Демченко. Тож не залишайтеся ви байдужим. Можливо, у вас є ідеї. Втілюйте свої проекти, звертайтеся, вам допоможуть і обов'язково ваші ідеї будуть почути. Головне, не залишатися байдужим. Yes. На жаль, так перша частина нашого ефіру добігла кінця. Прямо сейчас для вас сюжет уже совсем на іншу тему. Это порады нашего косметолога, а потом продолжим на мастер-классе.